Кир у нас любопытная. Я хочу найти кузнечик. Откуда здесь кузнечики-то? Ну тут только что это были соки. Это был светофор, Егор. Это был не кузнечик. Да нет. Мы идем с Кирой на прививку. Кир, ты готова, Кир? Папа у нас Киру выгуливает, а Егор выгуливает свои камни. Да. Тебе не зачем нужно это? Я их совен. Только Завёл? еще им папу и маму. Твои питомцы, Они, что ли? да. Ну, потому что они маму и папу потеряли. Да. Ну, У конечно, них зачем вообще игрушки? Ну, ты нету можно с было. камнями играть, да? Да. Кирюша, У них вообще мамы и Догоняй папы меня, не Кирюша. было. тебе еще А камни Кирюша? нужны? Да. Хочет еще камни найти. Маму и папу надо найти. Целый дом камней будет, да? Нет. Надо маму и папу найти. Пусть. Так. Трусиха, Кира. А вот кот. Нас такие на него не летит. Всем привет. У нас тут с утра разборки. Собаки косточки не поделили. Риск, ты маленькая забрала у нее косточку. А ты сидит переживаешь, что ей не дают. Вот еще одна тут есть. Вот, пожалуйста. Нет, не ту надо. Кира, Кира, она тебе не даст. Она маленькая и вредная. Ешь эту косточку. Да, с утра не делит. Теперь надо по две вам покупать, да? У вас было много, вы куда-то задевали. Ищите везде, куда дели. Все, не драться. Все, Кирюш, не надоедай ей. На, вот эту. Она маленькая тоже. Видишь, собачка? Не дает. Сейчас она поест, она уйдет и быстро надоест эта косточка. Вот так вот. Риска тоже вредная, не хочет делиться. Потеряли? А, ты забрала все-таки, да, косточку? Я говорю, ей быстро надоест эта косточка. Вкусно тебе? Кир, вкусно тебе? Все, Ирис, ты пока иди другую поешь. Иди, все. Ты поела, теперь ей дай. Бежали мы в Базеле заодно. Целый пакет покупок. Думаю, пока Кира спит, достану, покажу, что мы там заказали. А Кира проснулась, да, Кира? Ты что проснулась-то? Тоже хочешь смотреть? Нет, ты будешь сейчас смешаться. Иди, Кирюш, спать. Кина. Вон Ириска проснулась тоже. Все, убираю пакет, а то вы будете тут прыгать. Попозже достанем, да, Егор? Да. Егорка хотел посмотреть, что там заказала. Что у нас здесь? Это футболка. Да. Так, это краска, по-моему, там, да? Там краска для волос. И вот так. Краска для волос. Так, это твоя рубашечка. Да, у меня. Это чистить одежду от шерсти. У нас Вовка волосатый, там, ну, смотрите. Так, еще одна твоя рубашечка. Вот, ты вот это хотел посмотреть, стаканчик пришел. Это лапки мыть. Там лапки. Ну, ты можешь открыть посмотреть. Так. Так. Распаковка. Это распаковка, Это ребят. был самый большой размер. Лапомойка. Мыть лапки. Сюда вот наливаешь водичку. Кира пакет утащила. И всегда вот лапка Кирина будет залезать, и мы будем мыть ей лапки, в общем. Когда будет солнце приходить, попробуем, да, что это такое? Хорошая Так, штука, пока я нехорошая. еще осмотрю. Так, тоже твоя футболка. Что у нас там еще? А, ну тут учебники, по-моему, остались, да? Да. Тренажер. Ты рад, что будет опять тренажер? Да. Писать будет, он его так не любил. Это тренажер в руку разрабатывать, писать. Так, Математика. математика. Математичка. Это проверочные работы. Так, здесь у нас ручки тебе пришли. И тетрадки к учебникам. Сейчас проверим, что там Кема был тут у вас 24-й год темами. выпуска. Ну, вроде нормальный. Ким. Значок как Кима, надо. ты тут собственный Так, что у нас еще осталось? А, вот еще отдельное литературное чтение, рабочая тетрадка. Так, Кирюша, все, тебе там делать Кима. нечего.
Давай попробуем стаканчик сейчас, да? Так, Кир, все, ей лишь бы стащить что-то. После прививки у нас реакций никаких не было, все было в порядке. Вот только шишечка опять появилась, что после первой прививки, что после второй. Мы делали мультикан, 6, сейчас 8. Но все нормально прошло, и очень рада. Вот пугали, что могут быть реакции сильные, но все в порядке. Кирюша спит. Пускай спит, не мешай ей. Бегает, пылит. Вышли прогуляться над вечерком. Кирюшка бегает, ее не видно, уже темно. Егор, не пыли, Егор, я говорю, сейчас грязный будешь. Кира, Кира, глаза светят. Егор, короче, у тебя телефон? Все, ему не даем. Да, мы ему телефон больше не Я даем. ему говорил, если вы так себя вести, телефона не будет. Тут, стыди, тут. Какая мама научится садиться? Тогда надо еще раз сюда сходить. Туда? Да. Туда пойдем. Кира, пошли. Спасите, помогите! Ань! Да сколько самолетов на плане? Засыпаемся. Агатья, ты сейчас дома поешь. Нам пора, у нас тут собака с тобой. Егор, стой! Егор, стой! Ты бежишь куда? Папа, ну Стой! Смотри дорогу, машину, да? Кира, я тебя так не удержу. Ладок маленький.